Доброго дня, дивитесь телеканал «Социальная Краина», а также Черноморская телерадиокомпания, в студии Костянтин Крупский. И будем сегодня а, общаться вместе с художником. Ирина Третьяк у нас в студии. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. А, вы, как сами про себя сказали, про свое творчество и про свою работу, что а, безумно вам нравится творить, выражать при этом свою свободу и создавать то, что сделает других счастливее. Я горжусь тем, что я делаю, и это я безумно люблю. Ирина Третьяк. Да. Именно в одном так. из интервью вы вот, вот это вот сказали. Да. А, мы посмотрим сейчас ваши картины, даже одну картину мы сегодня увидим, живем здесь в студии. А, вы работаете, а, это как стиль можно назвать объемная живопись, да, получается? Да, я его называю так, это моя авторская техника. Хотя на самом деле я очень не люблю этот вопрос. Вот когда его задают и, ну вот подходят, подходят и говорят, назови свою технику, как mm -hmm. она называется. Uh, я ее называю авторская техника, а более уже, скажем, этот вопрос, я считаю, это к арт-критикам, к искусствоведам, которые должны дать профессиональную оценку mm -hmm. техники. Ну, просто вот даже ведущий новостей нашего телеканала, увидев mm -hmm. картину, которую зрители увидят в завершении нашего разговора, он ее увидел и сказал: Ух ты! А в какой технике это написано? То есть почему-то это вот. Самый такой первый вопрос, который напрашивается даже у людей, которые, ну, не имеют отношения к искусству вообще, не являются арт-критиками mm -hmm. и там э, какими-то такими людьми, которые разбираются. Ну, значит, это моя авторская техника. Пусть это будет такая некая интрига-загадка. Mm -hmm. э, людям всегда интересна какая-то загадка, когда есть что-то такое необычное и недосказанное. Поэтому я оставляю там какой-то процент для того, чтобы человек сам додумал. Mm -hmm. Это всегда интересно. Uh, я знаю, что все ваши картины написаны в единственном экземпляре. Да. Yeah. То есть вот, допустим, вот uh, граната uh, знаменитого уже на всю Украину и, наверное, uh, на большую часть мира uh, уже ни у кого не будет. Вот если вы написали один раз гранат, uh, продали его там, допустим, или оставили для себя, то mm -hmm. второго такого граната не может быть? Он может быть, но... Э... Я могу написать серию картин, они могут быть похожи, но не идентичны. То есть mm -hmm. гранат можно и вертикально, и горизонтально, в разных э, цветах, разных оттенках, разных размерах, более разломанный, более раскрытый или закрытый. То есть это не говорит о том, что его больше не будет. Он будет, только совсем э, в другом виде. Сегодня последний день работает Ваша э, выставка, которая начиналась, по-моему, с 8 февраля по 27 февраля. Э, и там нет, были... нет, нет. Это выставка, которая была год назад. Это пр пр прошлогодняя? Да, это, это была одна... прошлогодняя первая выставка, которую я делала во время Майдана. Угу. То есть это вот самое первое. И вот началось все именно как вот от Майдана, то есть вот отсюда был какой-то толчок, вы стали писать, появилась выставка, появилась там коллекция картин. Uh, ну практически да. Я рисую, рисую. Uh, с самого детства я этим занималась все время, сколько я себя помню. И у меня были возможности, были люди, которые этому могли поспособствовать там развитию меня как художника. Но я этого не хотела. Мне никогда не хотелось там какой-то популярности, известности, признаваемости. И вот где-то года полтора назад, наверное, может два. Я вернулась к живописи уже в таких больших форматах, в больших масштабах. И прошлым летом, не этим, прошлым летом я решила, что мне нужна выставка, персональная выставка. Я к ней стала готовиться с осени, где-то с октября месяца. А вот столкнулась с тем, у меня было очень большое желание сделать выставку. Я не знала, что это а, не совсем просто, как мне казалось. Я <соторый> начала обзванивать какой-то момент галереи киевские, да, вот несмотря на вот события все, которые я помню в прошлом году. Я начала обзванивать галереи и говорить, возьмите меня, сделайте мне выставку. Я хочу выставку. И, ну вот, и причем я ее хотела не то, что там когда-то. У меня была четкая... Понятие, когда она будет, вот я ее хотела с 8 февраля, у меня просто 8 февраля день рождения, я хотела сделать себе такой подарок. На что, естественно, следовал вопрос, ну это невозможно, это там осталось два месяца, а вы хотите выставку, то есть это, ну, это заблаговременно, потому что я обращалась в ведущие галереи, у которых там а, расписаны уже выставки, вот я говорю, ну как невозможно, я этого хочу. Вот. Естественно, сразу же спросили картины готовы? Говорю, нет, нет, но они на 8 число будут готовы все. Вот. И таким мне удалось ее сделать. И у меня были написаны все картины. Я представила 20 картин на первой выставке. И так, собственно, в момент Майдана, угу. да, когда ну, людям совсем не до этого было, у меня стоялась первая выставка. Вы считаете, что она была удачная? Вот не зря были потрачены силы, найдена галерея, которая разместила бы ваши картины, и вы вот так старались, вот, вот торопились там последние два месяца перед выставкой. Нет, не зря, ничего не бывает в жизни зря, даже если это неудачно, это все равно опыт. В данном случае я не скажу, что это было неудачно. Это было удачно, наверное, в каких-то в силу обстоятельств, которые были в стране, да, в силу там, многих обстоятельств. Я, может быть, где-то поначалу и сожалела, что я именно в тот момент, но это очень быстро прошло, и в целом я осталась довольна, потому что это дала старт вот еще большему моему желанию, продвижению и, ну, не знаю, как-то такой стремительной карьере художника. Um... По поводу вот еще удачно или неудачно. Ну, я себе представляю человека, который пишет стихи, он ищет рифму, он зачеркивает какие-то слова. Uh -huh. Это должна быть такая рукопись, которая там вся перечеркнута. И вот-вот-вот, может быть, там в сотый раз там рождается наконец-то стих. Uh -huh. а бывает как-то, вот картина, вот она ну, неудачная. Ты вот пишешь, ну, не то, там, я не знаю, как там стереть можно, невозможно, берешь новый холст. Опять там пытаешься, вот-вот-вот, не то. Или вот все 20 картин, которые, ну, допустим, принимали участие в первой выставке. Вот легко, вот все ложилось и, и вот. Ну, теоретически да, возможно в других художников, наверное. У меня я всегда четко знаю, что что я буду на том или ином холсте в конечном результате видеть. Единственное, что это может быть вот такой момент. Я, она хорошая эта картина, на ней все правильно, все четко, все. Но она может не нравиться мне. Вот у меня душа не лежит к этой картине абсолютно. Вот это может быть. И даже было вот так вот на первой выставке. Это были уже последние картины, когда я дописывала. Я изначально не планировала гранат. Он у меня не планировался вообще, и, наверное, зря, потому что он стал таким знаковым для меня. Вот я даже в шляпке граната. Я на одном из холстов изобразила сердце, естественно, красное, естественно, большое. Вот я очень люблю красный цвет, и, ну, как я себя не уговорила, он был красивый, оно было красивое, это сердце, естественно, и, ну, мне, мне оно было совсем не по душе. Я себя так и не уговорила, естественно, это все снесла, но так как красный цвет это не составляет какого-то труда, и в конечном итоге так появился гранат. Я об этом никому не рассказывала, ну это не так-то важно было. И спустя несколько месяцев я участвовала в одной из выставок на Древском спуске в галерее. Ко мне подходит один мой знакомый дизайнер и говорит, слушай, ну тут гранат, а я почему-то вижу сердце. Uh -huh. Я говорю, ну представляешь, там таким было сердце до этого. Вот. А так, чтобы а, вот эта картина неудачная, ну пока что у меня... В моей практике такого не было. Ну, все удачные. Все-таки получается, ну, как к одним картинам, там душа лежит, да, и, и вот, вот вы считаете, что вот она вам нравится. А есть картины, которые а, нелюбимые, да, дети, которые... Нет, не, не, нет нету вот таких, чтобы нелюбимых. Просто есть, которые, ну, некоторые вот самые-самые. Их очень-очень мало. Uh -huh. Но есть некоторые такие самые-самые, которых бы, ну, я не знаю, я бы, наверное, оставила у себя. Да, в, в доме, в квартире. Но у меня нет ни одной моей картины. К сожалению. Как, то есть, вот у Художник, вас... Есть... Да, сапожник без сапог у меня нет. Ну, вот пока я никак не, не, не могу почему-то дойти до того момента чтобы у меня дома появились мои картины родственников моих есть вот в папы много моих картин это как один из подарков вот в многих друзей есть мои картины а если вы говорите что вы с детства рисуете то я понимаю это как-то от папы да то есть и папа там рисовал или мама там художник а, вы знаете я интересовалась этим вопросом но к сожалению я так ответа пока и не нашла и думаю что наверное где-то корни какие то есть раз у меня такая фамилия вот хотя я я ну, не знаю родословную. Я интересовалась этим вопросом, никто мне ответа не дал. По крайней мере, ни мама, ни папа, ни кто-то там, бабушки, дедушки, никто не рисовал. Возможно, где-то это дальше, но я, к сожалению, этим не интересовалась. Никогда. А вот 22 января у вас прошла выставка аукцион под названием ⁇ Арт-гранат ⁇ Это в этом году? Да, было. это в этом году, в январе. Это был назад. благотворительный аукцион. Да. То есть все деньги, вот которые были проданы от картин, вернее, не проданные, а которые э, появились от продажи картин, mm -hmm. они куда были направлены? Они были частично направлены на военный госпиталь и частично э, в фонд детям. Mm -hmm. а все почему-то вот интересуются вот самая дорогая картина. Я не знаю, любимый это вопрос или нет. Нет, но... не любимый. Не любимый, потому что его можно не задавать. Да. Хорошо. Тогда переходим к следующему э, вопросу. У вас впереди э, фестиваль, который называется Гуцульский арт. Если Гуцульский фестиваль. Да, он будет проходить вот прям вот э, в, в Карпатах, да? Да, он будет прям в Карпатах. Я его еще создала в прошлом году, но э, я не отменила, перенесла, потому что как-то, ну, не знаю, наверное, недостаточно было немножко подготовки, и мне не понравилось э, отношение людей, которые начали задавать вопросы, ну, не вопросы, а даже возмущения, хотя я на это не обращаю внимания, что вот в стране такая ситуация, а вы вот устраиваете, ну, там, пляски, Поэтому я решила это перенести на весну, больше к этому подготовиться, более сделать его, не знаю, полноценным, масштабным. Он будет проходить в мае месяце в селе Татаров, это 8 километров от Буковеля, в отеле Татарев Делюкс, он будет проходить при поддержке руководства района. Я обратилась еще прошлым летом с письмом, официальным письмом к руководству района. Им понравилась очень моя идея. Они решили всячески это поддерживать, способствовать развитию этого фестиваля. И вот на майские я надеюсь, что все удачно сложится, им будет этот фестиваль. А что означает вот у нас в стране такая ситуация? Вы устраиваете пляски, то есть помимо э, выставки картин там будет еще э, и какой-то там танцевальный. Да, там. это будет несколько, это будет три дня, три-четыре дня, э, то есть не просто картины. Суть этого фестиваля в поднятии культурного уровня страны, в частности, наверное, больше может быть и даже того края. Да? Я просто очень люблю Карпаты, поэтому я выбрала именно Карпаты. Я очень люблю там бывать. У меня много картин вот с лесом. Не знаю, мне как-то там вот хорошо так. Я творю, да, вдохновение какое-то появляется, поэтому там будет и ярмарка, там будет участие различных наци... национальных коллективов. Там будут и гуцулы, там будут и трембиты там будут э, полоныны. Ну, то есть, вот все в эти 3-4 дня угу. будет. Ну, поднимать культурный уровень в Карпатах, мне кажется, это очень как-то э, звучит. Культурный уровень, по-моему, надо поднимать где-то в других местах, потому что вот, где он просевший, а там, по-моему, все нормально вообще. Ну, мы не поедем в Донбасс поднимать, mm -hmm. да? Поэтому... Нет, можно остаться в Киеве, там поднять уровень культуры там на троещине, про да. Но мне все-таки ближе Карпаты, поэтому начнем с Карпаты, Дальше. Не жалко расставаться с картинами, ведь все картины, но как вот было заявлено, они только вот на продажу да идут. Ну да, у меня ничего нет, либо дарю. Да, потому что мы встречаемся здесь с художниками, которые тоже вот как-то вот начали ну, творить там во время Майдана, там угу. вот, вот где-то в это время, то есть вот какая-то вот была такая искра у них. Они говорят: нет, я я ничего не продаю, вот я вот выставку делаю, вот смотрите, пожалуйста, но не не для продажи, то есть это вот как бы для, для души. нет, это не мой случай, я ну, ну, буду складировать я их себе в мастерской. Но кто их кроме меня увидит? Ну, вернее, увидят. Ко мне приходят гости, приходят друзья. Я постоянно выставляю в Фейсбуке, на выставках. Но, ну, по большому счету, людям это не доставит радости, потому что они их только вот посмотрели, ну, получили каталог и все. Поэтому я дарю, продаю, участвую в различных благотворительных аукционах, отдаю картины вот на благотворительные аукционы. Я очень много в них участвую. В Фейсбуке там вот есть все ваши картины, то есть можно посмотреть, там страничка, допустим. Да, есть. да, там есть все мои картины. Я за год написала 64 картины. А, это сложно или для вас это просто? Просто. Ну, мне, мне кажется, что это очень сложно. Нет, ну... Я представляю себе ну поэта, который за год написал 64 стихотворения. Допустим. Кстати, я думала, что это очень мало, 64. Угу. Потому что я достаточно быстро пишу. И мне казалось, мало. Потом мне сказали, да ты что, это очень много, да, некоторые художники там годами рисуют какую-то одну картину месяцами, хотя я не понимаю почему, вот я для себя не нахожу этого ответа на этот вопрос, поэтому ну, написала, быстренько, я не mm -hmm. знаю, и бывает даже такое, вот, э, что не успела написать, как ее уже вот хотят, да, хотят А попить. есть как-то вот заказы, да, вот, э, пожалуйста, там Ирина, вот сделайте вот нам для интерьера там нужна, ну вот вот такая вот золотая рыбка, как вот у вас была, mm -hmm. но только вот вот белый конь там, допустим. Не, ну так, есть заказы были, вернее, да, но вот что, так, чтобы там белый конь или с красной рыбкой белую, нет. Говорят, что, допустим, что-то а, хотят. Там, я не знаю маки или рыбку ту же, просто указывают свои размеры которые там надо человеку под интерьер а все остальное вот полностью полагаются на меня то есть я им отдаю уже конечный результат 64 картины это ну это примерно да там ну, это... не примерно это 64, 64 картины. картины у каждой картины есть свое название я вообще названия не даю, у меня такие рабочие названия. Мне пришлось, вот когда создавался каталог, ну, как-то некрасиво, да, без названия. И вот некоторые, «Гранат», понятно, «Гранат», «Рыбка», понятно, что «Рыбка». А вот на некоторые картины, особенно «Где лес», «Где пейзажи», я очень долго думала, как их назвать. Я все не, не могла, ну, какое-то вот такое название, которое бы четко а, определяла бы эту картину. Я их до сих пор не помню. Даже. Ну вот, по-моему, это название – это свобода. Свобода быть собой. Это серия этих картин, uh -huh. вот, и они все называются «Свобода быть собой». Их, по-моему, где-то может около десяти или что они все разные, вот. Но одно название, да. А, вот я знаю, что люди вот ищут какой-то символизм. Но вот картина «Свобода быть собой. Здесь есть какой-то символ свободы, символ там собственного я, что вот Божья коровка. Вот как-то можно понять из этой картины, что здесь вот действительно зашифровано желание человека быть свободным и быть собой. Да, конечно. Каким образом? Каким образом? Ну. Вряд ли кто-то видел где-то божьих коровок, летающих, ну, если вот так уже подходить предметно, да, к этому, летающих на одуванчиках. Ну, вряд ли. Да, в природе это где-то там… Ну, может, и есть, конечно, но… Свобода быть собой, я не знаю, на чем бы ты ни летал, на парашюте, на одуванчиках, на самолете, не знаю, там, вверх ногами ходил, это свобода быть собой. Мало людей, которые могут быть собой. Они свободны от социума, свободны от каких-то там ситуаций в стране и так далее. Поэтому свобода быть собой. Я знаю, что ваши картины есть в Великобритании, Соединенных Штатах вот Америки. Это как раз в Лондоне. В Германии там, и в других странах. А как отслеживается судьба картины? Вы общаетесь с покупателем? То есть я пришел, и я говорю, что да, я приехал в Соединенных Штатов Америки, там, вот откуда вы приехали? Ну, пока что те э, картины, которые находятся за границей, это какие-то знакомые, знакомые знакомых, поэтому я, собственно, знаю, где они. Что будет после того, как закончится вот Гуцульский арт-фестиваль в мае, получается? Да, он будет на майские. На майские праздники, это будет в Карпатах. Какие планы дальше? Более широкая персональная выставка, чем 20 картин? Возможно, и более чем 20, но как скажем так, классической персональной выставки, я думаю, что от меня еще скоро не дождутся. В ближайшем будущем. Я противника этого, потому что я, допустим, мою столько убеждение, что у нас в Украине все-таки нет арт-рынка. Вот, а то, что есть, оно настолько вот такое нафталиновое и Совдеповская, наков, что мне очень-очень не нравится. Вот, наверное, тут тоже проявляется свобода быть собой. Мне это очень не по душе. Я не хочу там выставляться, допустим, какой-то галерее сделать классическую выставку. Ну, по большому счету в Украине это ну, практически ничего не дает. Поэтому такой выставки ближайший там год точно не будет. Это будет выставка-показ с моей подругой дизайнером головных уборов вот он на мне находится гранат марта и холод тоже это будет в мае месяце угу. вот в конце мая а марта холод она занимается только э, как бы головными уборами да да но я знаю что э, вы сотрудничаете, сотрудничаете с дизайнерами которые и шьют одежду и есть даже э, ну как это вот э, да Юля да Юля Просто это как это можно назвать, там, блайзер, не блайзер? Ну, а, то, свитшот. Там, нет, я имею в виду вот кофты. Кофта, а, свитшот да. называется. Да. А, это называется свитшот. Да. да. Вот с вашими принтами, с принтами да. э, ваших работ. То есть это одно из направлений получается? Да, это мне было очень интересно. У меня уже давно такие мысли посещали, что вот, ну, хочу что-то там, под, помимо картин, угу. чтобы, тем не менее, было связано с картинами. И... Я давно думала, чтобы это было как-то связано то ли с одеждой, то ли еще с чем-то. Мне было даже не столь важно с чем. Вот. И так как мысли у нас материальны, надо думать осторожно. И тоже, вот буквально перед Новым годом, одна моя знакомая позвонила. И коллега ваша, Мирослава Ульянина, позвонила и говорит: слушай, у меня есть подруга, которая дизайнер начинающий, и она хочет сделать вот э, с твоими картинами, вернее с картинами с картинами художника, я подумала о тебе uh -huh. вот собственно так у нас вот и появился совместный продукт э, это свитшоты и футболки с изображением моих картин а, мне все это напоминает по хорошему хороший коммерческий проект ну наверное да, да? А, и а, который успешно реализуется в течение Двух лет уже, да? И так вот, ну, по большому второй счету, год. да, второй, второй год. год. Да. То есть одно направление это картины, второе направление это принты на одежде, третье направление это арт-фестивали, которые могут проходить. Да. Это будет благотворительный, кстати, этот фестиваль. Там есть интернат вот в Тарове. Там маленькие детки с малообеспеченных семей, сироты, и мы хотим средства вырученные направить на этот интернат. А военные, которые сейчас находятся в зоне АТО или ну, уже там прямо, скажем, на войне, есть какая-то помощь вот, с вашей стороны? Вы как-то помогаете или больше как вот, там, для детей это все? Нет, разнопланово. Как бы мне по большому счету, мне не особо важно, куда пойдут те деньги, которые я перечислила. Главное, чтобы они дошли туда, куда я их, ну, на благотворительность, а не кому-то там в карман. Вот. А так будут это дети, будет это помощь раненым или непосредственно в зону АТО. У меня есть там друзья. Я тоже давала картины, они продавались, и деньги шли на помощь, там, на, не знаю, там какие-то покупки. Вот, не знаю, там одежда что-то mm -hmm. вот такое в зоне АТО. А, Потом... Я знаю, что есть м, э, ну люди, которые делают там какие-то вот такие вот э, штуки и говорят, это будет притягивать деньги. Вот э, я вот сделаю сейчас тебе вот эту вот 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 такую вот вот штучку, там масло налью, там что-нибудь еще, и ты вот носи вот обязательно это mm -hmm. с собой, это будет притягивать деньги. А, э, есть архитекторы, которые делают там слоников там или каких-то там зверюшек таких, они говорят, вот это вот вот деньги будет mm -hmm. будет притягивать и люди как-то вот на это сейчас особенно они ну больше так клюют потому что ну, все-таки это же будут деньги притягивать вы рисуете картины которые ну вот собственно да, это одна из первых <physical noise> э, ну я, я бы не назвала это как э какой-то некий талисман, или там, да, если приобрел эту картину, то все, уже там деньги посыпались героям. Нет, ну не знаю, вот просто мне захотелось такое изобразить. Кстати, эта картина была подарена, угу. не продана. Ну, мне, честно говоря, больше нравятся вот предыдущие все вот картины, которые... Мне тоже. Да, мне больше особенно лес и божьи коровки, это вообще у нас даже семейный такой есть символ, божья коровка, и наше знакомство с женой началось с божьей коровки. То есть она мне преподнесла, и у нас там до сих пор вот на стены так выкровенная такая вот семейка божьих коровок, которая ползет по стенке. Я благодарю вас. Ирина Третьяк, художник, которая в мае месяца в, в населенном пункте... Татаров. Забр... В Татаров, в Карпатах проводит арт-фестиваль, Гуцульский арт-фестиваль. Вот так. Спасибо вам большое. Вам спасибо. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії» Ми обов'язково повернемось, але ми ще обіцяли з Іриною. Картина наживо дуже важка. Виглядає вона ось таким чином. Дякую вам, до телеглядачів! Обов'язково повернемось.